Решил сделать шумоизоляцию моторного отсека из-за скрипа, который был посередине торпеды. Сняли торпеду. В общем, с пацанами скрип никуда не пропал. При нажатии на лобовое стекло вот тут появлялся скрип. Я подумал, что отклеено стекло. Разобрали, жабо сняли. Начали давить, проверять. Думали, здесь. Потом уже здесь резинка скрипит. Потом крыло там, в общем, немножко отошло от усилителя. И в конце концов нашли вот такую трещину. Вот это, блядь, из-за вот этой трещины у меня теперь вот это вот в салоне. В общем, вот так вот. Может, кому-то пригодится. Сразу торпеду, ребята, сразу не надо разбирать. Надо, как по-другому я не знаю, как найти. В общем, вот такие вот дела.